принимал участие в драке, проходившей у магазина «Верный» и магазина «Магнит» в районе Новокутинска. Давай, расскажи, за что ты задержан, что произошло, почему-то? В ходе прецедента там подрались с кем-то. За это и задержан. А где подрался, с кем? Не знаю, с кем. Вот здесь, в Ватутинках. Там ребенок был какой-нибудь при драке? Не знаю, вроде да. Вроде да, хорошо, понятно. Ну, это Кто с тобой прилюдно был еще, принимал участие в драке? Братья. Понятно. Они в Москву откуда приехали? С Оренбурга. Все из Оренбурга. То есть все россияне. Все россияне. Понятно. Где работаешь ты сам? Сам в сервисе работаю. Началось все из-за того, что зацепили сначала товарища на ровном месте, получается. Потом был еще ребенок. В этот момент как-то так получилось, что они его просто задели, причем специально задели. Получается, ударили по щеке. Соответственно, как отец я среагировал на это и пытался защитить и защититься. Потом слово за слово один достал нож, соответственно, начал им махать. Вот, получается, начал за нами бегать с этим ножом публично. И получилось так, что в этой ситуации, получается, товарищ стал защищаться, также побежал за ними, они от него. И все, я, получается, ребенка взял в охапку с собой и пошел домой. Но после этого невзначай встретились, не доходя магазина. И там вся основная, получается, драка началась. Кое-как спас себя и ребенка, потому что у меня сидел на шее. Вот, максимально быстро я его просто с шеи снял и встал перед ним, и все, и начали со мной не разговаривать, ничего, просто без разговоров начали бить меня. Я подбежал к магазину, прижался спиной, начал махать руками, орать «помогите», чтобы, я понимал, что я не справлюсь с 4 точно, что они еще все прыгают на меня ногами, бьют. Суть в другом, то, что я забегаю в магазин, пока они от меня побежали в сторону Александра, увидел мужчин, взрослых, троих, я говорю: мужики, можете помочь срочно, на нас напала, говорит, толпа, его било человек, может быть, 5-6, прыгали постоянно в него, он каждому говорил: давайте 1 на 1, но они постоянно прыгали со всех сторон, ему в голову там били, наносили ему телесные повреждения. После чего с этими мужиками, и там уже много было очевидцев, кто помог нам, я большинство боялся за ножи, потому что до этого в первой перепалке они меня чуть не, раза 3 он промахнулся просто.